Пак Чимин появился на свет 13 октября 1995 года в Пусане, одном из крупнейших городов Южной Кореи. На данный момент ему 29 лет. С ранних лет Чимин увлекался танцами. В школьные годы он посещал танцевальную академию, где изучал современные направления, включая поппинг и локинг. Позже он поступил в Пусанскую старшую школу искусств, где сосредоточился на современном танце. Благодаря своему таланту он стал одним из лучших учеников в этой области. Однажды его учитель порекомендовал ему попробовать свои силы на прослушивании в Big Hit Entertainment. Чимин решил рискнуть и успешно прошел отбор. Это привело к тому, что он переехал в Сеул, чтобы стать стажером компании. Ради этого он перевелся в Корейскую школу искусств, где в 2014 году получил диплом. Его официальное музыкальное путешествие началось 13 июня 2013 года, когда он дебютировал в составе BTS. Первым синглом группы стала песня No More Dream, вошедшая в альбом Too Cool for School. В BTS он сразу же занял позиции ведущего вокалиста и главного танцора, что стало ключевым фактором в его успехе. Несмотря на напряженный график, Чимин продолжил обучение. В 2020 году он окончил глобальный киберуниверситет, получив степень по специальности вещания и развлечения, за что был удостоен президентской награды. Спустя год он поступил в Ханьянский киберуниверситет, чтобы изучать рекламу и медиа в рамках магистратуры. Чимин не только преуспел в группе, но и начал развивать сольные проекты. В 2023 году он выпустил свой первый альбом Face, который получил огромный отклик у публики. В 2024 году последовал еще один успешный релиз – альбом Muse. Его сольные треки, такие как Lie, Serendipity и Filter, стали популярными и продемонстрировали его творческое разнообразие. В декабре 2023 года Чимин был призван на обязательную военную службу, как того требует законодательство Южной Кореи. Благотворительность. Чимин активно помогает нуждающимся. С 2016 по 2018 год он оплачивал школьную форму для учеников его бывшей школы в Пусане. В 2019 году он пожертвовал 100 миллионов вон, что составляет около 85 тысяч долларов, Департаменту образования Пусана. В 2021 году пожертвовал 100 миллионов вон для помощи пациентам с полиомиелитом. В 2023 году он отправил деньги на помощь жертвам наводнений. Его добрые поступки сделали его членом Зеленого благородного клуба, куда входят крупные благотворители. Знаменитая драка Чимина и Тэхёна из-за пельменей. Когда речь идет о громких заголовках, журналисты готовы раздувать любую историю до масштабов настоящего скандала. Именно так произошло с легендарным случаем драки Чимина и Тэхёна из-за пельменей. Все началось с того, что в какой-то момент во время совместной трапезы Тэхён съел последние пельмени, не оставив ни одного Чимину. Чимин, будучи любителем этого блюда, подружески обиделся и в шутку показал недовольство. Конечно, эта ситуация была абсолютно безобидной, но журналисты, увидев возможность сделать громкую новость, сразу же перевернули историю с ног на голову. На самом деле, никакой настоящей ссоры не было. Просто Чимин выразил недовольство в забавной форме, а Тэхён, зная его характер, улыбнулся и извинился. Позже ребята сами рассказывали об этом случае, смеясь и вспоминая, как тогда журналисты буквально сварили целую драму на пустом месте. Это событие стало еще одним примером того, как средства массовой информации любят преувеличивать. В реальности Чимин и Тэхён самые близкие друзья, ведь они ровесники и вместе учились.
Их дружба проверена годами, и ни пельмени, ни любые другие мелочи не смогут ее разрушить. Так что эта история не скандал, а просто забавный момент из жизни двух лучших друзей, который фанаты вспоминают с улыбкой. Привычки, предпочтения и интересные факты о Пак Чимине. Привычки Пак Чимина. Пак Чимин обладает рядом особенностей, которые делают его уникальной личностью. Эти привычки проявляются как в его профессиональной жизни, так и в повседневной. Всегда двигается под музыку. Чимин настолько связан с танцем, что даже в обычной жизни, когда играет музыка, он неосознанно начинает двигаться в такт. Это особенно заметно на фан-встречах или в закулисье, он может просто сидеть, но его тело все равно слегка раскачивается под ритм. Однажды фанаты подметили, что даже когда он слушает речь других людей, он незаметно покачивается, будто ритм живет в нем постоянно. Чистоплотность и аккуратность. В отличие от некоторых других участников BTS, Чимин поддерживает идеальный порядок в своих вещах. Его кровать всегда аккуратно застелена, а одежда разложена по местам. Однажды он так устал от беспорядка в комнате участников, что сам взялся за уборку, хотя никто его об этом не просил. Это привело к шуткам в группе о том, что Чимин стал тайным организатором порядка. Любит готовить. Он не просто любит еду, но и сам увлекается кулинарией. Чимин часто экспериментирует с рецептами, а его любимое блюдо – жареная свинина с кимчи. Как-то раз он настолько увлекся приготовлением ужина для участников, что случайно добавил слишком много соли в суп. Несмотря на это, он сам доел весь суп, чтобы не расстраиваться из-за ошибки, а остальные участники просто наблюдали за ним и смеялись. Трогает губы, когда волнуется. Если Чимин переживает или сосредоточен, он неосознанно прикасается к губам или покусывает их. Это можно заметить в интервью, когда он думает над ответом. В одной из трансляций фанаты начали комментировать, что он снова трогает губы, и он так смутился, что нарочно скрестил руки, чтобы больше этого не делать. Объятия – его язык любви. Чимин очень теплый человек, и он часто обнимает людей, которых любит. Другие участники BTS шутят, что если Чимин рядом, то можно ждать объятия в любой момент. Однажды во время концерта он внезапно обнял Тэхёна прямо перед зрителями, чем вызвал шквал радостных криков от фанатов. Что любит Пак Чимин? Числа 3 и 4 его счастливые. Он чувствует особую связь с этими числами, хотя сам не может объяснить почему. Когда он играет в игры или выбирает что-то случайное, он всегда склоняется к этим цифрам. Даже когда он выбирал место за столом во время съемок, он интуитивно сел на 3-е место. Прохладная солнечная погода. Чимин любит дни, когда на улице не слишком жарко, но при этом светит солнце. В такие моменты он надевает наушники и просто наслаждается прогулкой. Он однажды признался, что лучшим моментом в жизни для него было сидеть на крыше здания, слушая любимую музыку под теплым осенним солнцем. Желтый и светло-синий цвета. Эти цвета вызывают у него особую симпатию, и фанаты заметили, что он часто выбирает одежду именно в этих оттенках. В одном из интервью он признался, что желтый напоминает ему солнце и радость, а светло-синий ассоциируется со спокойствием. Танцы и сцена. Его страсть к танцам началась еще в детстве, и до сих пор он не представляет своей жизни без сцены. Даже во время тренировок он всегда выкладывается на 100%, заставляя других участников удивляться его самоотдаче. Кулинария и традиционные корейские блюда. Чимин очень любит корейскую кухню.
Его любимое блюдо – кимчи с жареной свининой. Он часто заказывает его, когда ест вне дома, а когда есть время, готовит его сам. Когда его называют Минни. Фанаты и участники группы иногда называют его Минни, и ему это действительно нравится. В одной из трансляций он даже признался, что когда слышит это прозвище, чувствует себя уютно и комфортно. Тейн из Big Bang его вдохновение. Чимин восхищается Тейном и называет его своим кумиром. В детстве он часто пересматривал его выступления, мечтая однажды достичь такого же уровня мастерства. Когда он впервые встретился с Тейном на музыкальном шоу, он так сильно нервничал, что даже не смог сразу заговорить. Что ему не нравится? Фильмы ужасов. Чимин не любит фильмы ужасов и старается их избегать. Во время одного из реалити-шоу он был вынужден пройти через комнату с привидениями, и фанаты до сих пор вспоминают, как он буквально вжимался в плечо Ви, пытаясь не смотреть по сторонам. Несправедливость и грубость. Он очень чувствителен к несправедливому отношению и легко переживает из-за таких вещей. Если кто-то ведет себя грубо по отношению к окружающим, он не может спокойно на это смотреть. Когда ему мешают работать. Если Чимин сосредоточен на репетиции или записи, он не любит, когда его отвлекают. В одном из интервью он признался, что во время подготовки к концертам он может забыть обо всем и просто уйти с головой в работу. Интересные факты о Пак Чимине. Очень близок со своим младшим братом. Чимин всегда говорит, что его младший брат для него очень важен. В детстве он заботился о нем и старался быть для него примером. Мечтал стать полицейским. Когда он был ребенком, он хотел стать полицейским, но позже его мечты изменились. Тем не менее, он говорит, что если бы не стал айдолом, возможно, выбрал бы профессию, связанную с защитой людей. Один из самых низких участников BTS. Чимин один из самых невысоких участников группы, его рост около 174 сантиметров. Впрочем, он никогда не переживал по этому поводу и даже шутит, что главное не рост, а харизма. Любит спорт. С детства он увлекался спортом и особенно любил бег. В школьные годы он участвовал в соревнованиях по легкой атлетике и часто занимал призовые места. Считает себя перфекционистом. Чимин очень требователен к себе и своей работе. Если он чувствует, что мог бы сделать что-то лучше, он будет тренироваться, пока не достигнет идеального результата. Быстро привязывается к людям. Чимин – человек, который глубоко чувствует дружбу. Он легко находит общий язык с людьми и быстро привязывается к тем, кто ему дорог. Это иногда делает его уязвимым, так как он тяжело переживает разочарование. Пак Чимин не просто талантливый артист, но и человек с сильным характером, добрым сердцем и яркой личностью. Его путь от простого парня из Пусана до мировой звезды вдохновляет миллионы людей по всему миру.